А царь, меж тем, не теряет времени, принимает посла людоедского племени. Лондон и Парижи смазали лыжи, царю остались послы пожиже. Царь перед послом так и скачет козлом, мол, вот тебе дочка, бери ее и точка. Знать дела уж совсем худы, раз дошло до такой беды. Ну да ладно, бывает и хуже, лишь бы девка была при муже. Царь. Добрый день, веселый час. Рады видеть вас у нас. Very good. Салам алейкум. Бонасера вас издаст. Кто вы родом? Сколько вам лет? Вы женаты али нет? Не хотите ли с нашей фройлан покалякать тет-а-тет? Нянька. Перед кем ты, старый бес, тут разводишь полицес? Твой посол, я извиняюсь, третий день как с пальмы слез. Будь наем хотя бы картуз. Не такой бы был конфуз. А наем же из одежи ничего помимо бус. Царь. Ты шпионка, это факт. Что не брякнешь, все не в такт. Ты ж со всею за границей мне порушила контакт. Я годами жду гонцов, а она их из сенцов. За кого ж тогда царевну отдавать в конце концов? Нянька. Ты взгляни ему в лицо. Уши врозь, в носу кольцо, да и рожа вся рябая, как кукушки на яйцо. Даже я чего скрывать, не легла бы с ним в кровать. Так неужто нашу девку за такого отдавать? Царь. Коли шансы на нуле, ищут злато и в зале. Девка тоже в смысле рожи, далеко не крем-брюле. Ей сойдет теперь любой, хоть горбатый, хоть рябой, потому как и рябые к нам не ломятся гурьбой. Нянька. Так ведь он из диких мест, что увидит, тот и то и ест. Помнишь вазу из топазу? Слопал Ирод, вот тебе крест. Кабы он просил злодей лососины до груздей, так ведь жрет чего попало, от фарфору до гвоздей. Царь. Что не просит, он в гостях. Ты неси ему в горстях, чай у нас нехватки нету, ни в фарфоре, ни в гвоздях. Коль лосось ему претит, пусть он жрет, чего хочет, глядь на сытый-то желудок и царевну совратит. Нянька. Да послы им дай хоть яд, на халяву все съедят. Может, он и безопасный, но пущай за ним следят. Ты скажи ему, как тесть, жри, мол, все, но знай, мол, честь. Потому что он в запале и царевну может съесть. Царевна. Чтоб с таким да выйти в свет, ну уж дудки, ну уж нет. Он и так-то неказистый, да еще и людоед. Да пущай он троглодит, всю меня озолотит. Никакой ответной страсти он во мне не возбудит. Царь. Ты посла-то отзови, да побудь с ним визави. А терпись маленько. Там дойдет и до любви. Коли этот троглодит твою внешность разглядит, он навеки потеряет к людоедству аппетит. Царевна. Сколь, папаша, ты не ной, право выбора за мной. Отравлюсь я не стану людоедовой с женой. А вот ежели придет с предложением Федот, для меня из кандидатов этот будет самый тот. Царь. Зарядила, как удот, что ни слова, то Федот. Окромя Федота нету ни печали и ни забот. Твой Федот теперь на дне, в океанской глубине, и поскольку утонувший, не нуждается в жене. Царевна. Коли так оно и есть, я отказываюсь есть. Вот тебе, моя папаша, политическая месть. Вот не стану есть икру, как обычно по ведру, и на почве истощения захвораю и помру. Царь. Где ни плюнь, куда ни ткни, от министров до родни, все сплошные вольнодумцы, все вредители одни. Ну и жизнь, аж в горле ком, нет сочувствия ни в ком. Вот сыщу лесок поглуше и устроюсь лесником.